На фоне вот такого вот красивого неба хочу рассказать вам, какие работы я уже провел по автомобилю, как только его приобрел. В первую очередь это, конечно же, полики, потому что абсолютно все чанганы приезжают с абсолютно голым ковролином. И вот эти полики я нашел пока что самый лучший вариант из всех, которые я встречал на рынке. Второе, но я считаю самое важное, то, что на этом автомобиле нужно делать, это занижение. Занижал я не резал пружины, здесь я их нагревал и на 3 сантиметра в круг автомобиль посадили мне. После этого, естественно, автомобиль становится намного мягче. Все вот эти стуки, подскакивания на лежачках, на неровностях пропадают, и автомобиль лучше держит дорогу. Ну и третье, это, конечно же, тонировка, про которую тоже немало вопросов было. Зато у меня по стандарту здесь ничего интересного, это 3%. 3% это темнее, чем стандартная пятерка. Бока ватермалки с голубым оттенком. И лобовое, которое больше всего спрашивали, это пленка Хамелеон. Она, видите, в 3 оттенках: фиолетовый, синий и голубой. Переливается в зависимости от цвета, который на него падает, и уклона, под которым ты на него смотришь.